Как по-французски пишется мэр? Какой мэр? Ты имеешь в виду мать или море или мэр? А пишутся они все по-разному, но горятся одинаково. Да. А вот если у вас во Франции по громкоговорителю говорят, море вышло из берегов, не знаю, затопило, вы такие, вот 30% французов такие, мэр расплылся. Вторые 30% такие, море затонуло, надо убегать повыше, да? А остальные сидят такие, мать расплылась. Никто так не думает.